Всем здравствуйте и добро пожаловать в мое новое видео. Сегодня буду менять колодки. Это Chevrolet Aveo. Буду менять колодки, хочу вам показать. И самое главное, хочу показать, как устранить вот этот вот стук в этих суппортах. Очень неприятный, очень раздражающий. Все, пока отключаюсь. Вот видите, я снял уже колесо, поддонкратил машину. Всем советую тоже так делать, подставлять бревнышко, потому что донкрат это такое дело не очень надежное. Ну все, сейчас пока будем заниматься. Так, ребят, прежде чем снять суппорта, нужно развести вот здесь вот, потому что если вы колодки будете ставить новые, эти маленькие, надо развести вот здесь вот эти штуки. Многие сталкивались с такой проблемой, как стук суппортов. Но я не вижу, снимаю на телефон, но я думаю, все равно вам видно, вот как они изнашиваются суппорта со временем. Видите, они все покоцанные. Вот я подальше сделаю. Покоцанные суппорта. То есть где я только не ездил по СТО, что делать? Ну, делать надо вытачивать новое, искать токарь или покупать ремкомплект. А ремкомплект не всегда подходит. Я нашел решение очень простое. Очень простое, ребята, решение. Сейчас я вам покажу. Вот такая вот смазка. Вот. Синяя такая, видите, голубая вот она. Я уже пользовался. Это проверенный метод. Просто когда вы... Сейчас я буду ставить, вот я их очистил. Все хорошо. Сейчас я смажу этой смазочкой. Вот они, смотрите, я вам покажу. Сейчас, как они стучат. Вот видите. Сейчас. Вот видите. Вот это люфт. А этот люфт, вот когда висит вот этот набалдажник здесь, вон вот такой бу-бу-бу-бу-бу, и ты едешь, вроде все хорошо у тебя в тормозной системе, ну там все поменяно, стойки хорошие, там все наконечники, везде все поменяно, а вроде как пол у тебя, пол ходовки разбиты. Один цилиндрблок только недавно менял, уже он начал вылазить. Ну что за детали. Так что сейчас я вам смажу и покажу, как оно выглядит. Ну вот смотрите, разница. Вот видите, сейчас я вам покажу, где вот суппорт, видите, я смазал смазочкой, как он, люфт какой был, и сейчас, видите, никакого люфта вообще нет, то есть он там ходит, как вроде, ну, вообще нету там, то есть он не, видите, вот, он такой вот, то есть она такая, как резиновая, и, ну, я вам хочу сказать, от замены до замены, конечно, не хватит этого всего. Ну, до замены колодок, ну, 1000 на 25. То есть, если колодки у вас такие, которые там 40 000 выхаживают, то вам, конечно, надо будет там просто открутить, еще раз смазать. А так 1000 на 25, даже на 30 вообще лифта никакого нет. Ну, я по зиме еще ездил, по лету посмотрю, как оно будет. По лету, может, оно пожарче. В общем, так.